младшего школьного возраста. Ведь они садятся, это каждый день надо родителям дать шесть гривен туда. Согласен с вами, очень хороший вопрос. Да. У нас школа расположена так, и мы говорили, Юрий Иванович, вам лично представьте нам детей, именно с показанием до школы, тех, которые будут в начальных классах, в начальных классах которые нуждаются в проекте. Все школы, 9 школ образовательная, 10 вечерня расположены так, что наши дети минимально пересекают опасные участки, железные дороги, трассы и, естественно, речки. Сделайте мне список, насколько я помню, Юрий Иванович, ко с камнем лицом, насколько я помню, в прошлый раз, в прошлом году, их было 54. Так, так мы надо сделать. Пожалуйста.